А если вы хотите отправить какие-то новые вещи, которые вы купили там в магазине для своих там я не знаю, детям, внукам, родственникам, друзьям, подругам, то лучше снять бирки, чтобы чтобы это выглядело все-таки лучше как, как как личные вещи, потому что если таможенники видят новые, они как бы могут подумать, что это на тор ну, на продажу для торговли как бы и лучше лучше чтобы были сняты как бы все бирки с новых вещей. Также лучше посылку передавать, чтобы это было в сумке или в чемодане для того, чтобы не надо не стоит запаковывать там плотно скотчем, плотно пленкой, потому потому что на любой границе могут попросить вскрыть, посмотреть, там, да, что, что мы, что именно мы везем. Ну и лучше, конечно, процентов лучше не прятать там ничего по карманам, ни в кроссовках, ни в карманах, ни как бы не так не заматывать, потому что таможенники очень опытные, они как бы целыми днями там, они знают эти все слабые места, почему-то, ну если люди думают, что положили пачку сигарет в кроссовок, то как бы никто не догадается посмотреть в кроссовок, то есть кроссовок это самое первое место, обувь это самое первое место, куда смотрят там, да, то есть или под стельку положить деньги, мы такое тоже встречаем типа как бы и сделали люди вид что мы типа ну то есть любой таможенник его посмотрел э, взял деньги положил в карман мы потом ну мож, можем быть виноваты поэтому лучше э, мы не говорим что не передавать деньги деньги можно передавать но надо об этом сказать то есть надо показать сказать тогда мы можем тогда мы несем за это ответственность если что то спрятано и мы не нашли и нашел таможенник, то будет как бы проблема но мы как бы стараемся так чтобы мы все находили стараемся все находить да Игорь? мы все находим обычно все находим. находим а кое-что даже пробуем